их вот сюда, чтобы смотри, они полетят туда, и ты оттуда будешь вверх поднимать, и ты сразу их там на голубятник прям поднимаешь, они взлетают и на голубятник садятся. А, да, вот так. Ага, ага. Все, давай туда заходи. Да, что? Просто держать надо. Заходи туда. Дядь, куда? Все. Зачем? Все, она пускай там стоит, Наби. Нет, она просто хотела, чтобы туда. Все, давайте, пошло. Домик есть у нас в деревне, верно? Да. Мы решили запустить голубей, божью птицу. Посмелей. 3, 4. Не знаю, что я снимаю, не знаю.